Кореша, понедельник, вечерок, костерок, огонек. Сейчас открою вам секрет, почему в субботу ничего не укладывал, потому что получилась фигня, ничего не вышло. И сейчас мы будем пытаться переделывать то, что получилось в субботу плохо. Конечно, если получится. А если не получится, я опять в это все не увидите. У нас фаршик. У нас тут зеленушечка, лучок, чесночок, сахарок, перчик, соличка, кинза и тортильи. Ну и, конечно же, овощи. Лучок. Чеснок. Короче, овощульки, болгарочка, лучок, чесночок, помидорчик, короче, у нас здесь. А это моя ступочка кореша. И тут